вы же просили вас не снимать. Зачем вас? Ну да, о чем вы меня снимаете? Вы просили меня не снимать вас, а вы снимаете меня. Ну вы же сотрудники полиции, как оказалось. Некоторые, некоторые просто водители. Так, а вам, что типа делать? Я же не гражданин Украины, вы меня снимаете, вы мои конституционные права нарушаете. Напишите на меня в суд. Вы можете сейчас вызвать еще раз полицию, она остановит мою личность. Вы поймите, смотрите, вы чистый, провокат. а Я чистый. Провокат. Я вы провокатор. Нет. Я обычный человек. Вы провокатор. Я громко и ясно. Вы провокатор. Вы это снять. Я же Украины. По... Почему вы его меня... снимаете? Вы говорите. Вы нарушаете же закон. Смотрите, по поводу закона. Нет, смотрите, просто... Я понял, я вам сейчас и... только объясню, но я объясню по телефону, мне все равно, что вы будете говорить. А вы слышу, здесь, вы как сотрудники полиции, находитесь в суде. Как я понимаю, вы не ждете никакого судебного заседания, так как я судебное заседание Пусть жду ваша. и на нем должен участвовать. И по вашей да, причине, да. по причине вашего здесь присутствия, я на нем не участвую. Как бы мое здесь присутствие логично и обосновано. Что Давай здесь делают по смеси половина водителей и вторая половина налоговая милиция. Вот это мне, конечно, вопрос. Но это больше вопрос к вашему руководству непосредственно, потому что, как я понимаю, у вас единственный, а два человека оказалось милиционерами. Расскажите, вы, вы наверное, когда придете за оплатой вашего так называемого труда, вы, вы чем больше видео покажете, вам тем больше денег дают или как? Я не вот, знаю, как вам виднее. Вы фантазер. Вас спрашиваю. Вы не сотрудник полиции, вы просто тоже водитель, да? Вы предоставили водительские права. Я предположил, если я как основном, гражданин не Украины не предоставил, например, полицейским а паспорт, да, этот, нет, тоже это тоже зафиксировано это на, на видео. видео. Вот, правильно. И они предположили для себя, что я гражданин Украины. Это подтвердилось. Что на, на а я не против Украины. Я знаю права. права. Как? Я как? начальник отдела технических средств обучения. Ну, я учили, быть, что можно, а что, можно. Можно. А что как? нельзя. Как бы сказали, если я украинц против, если меня... Он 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 а если вы они наз... Внимание, правильно, снимать. А если они наз... являются сотрудниками полиции, имею ли право их снимать? А, а у есть право на я ну, у, у меня, как у гражданина снимается. Украины, такого права может не а, быть. Потому что вы я, права и я а вас, я, вас, они всех, публично, вас, они всех, публично, вас всех. Публично, людей, потому, вас, всех вас всех людей, <связываю> имею право <связываю> снимать Нет, на что хочу, сзываю? потому что вы, вы бюджетник и получаете зарплату из бюджета, который я наполняю своими налогами. И я могу делать что угодно, пока вы у меня работаете. Я своим телефоном могу делать все что угодно. Это по поводу ликбеза. Да я сижу, mesela, он подходит мне в лицо, я, мне так рассказывают. Ну да. Ну, я тут и не я Конечно. Нет, просто видео у Я просто фильм смотрел, а там были тоже, показывали кино про провокаторов. И вот он домой идет, провокатор, а там еще. Ничего себе. А как он назывался, этот фильм? я не помню название сериал. Вот он тоже ходил, провоцировал, людей, провоцировал. Угу. Жуткий фильм. Плохо, да, что вы, не помните. Плохо, что не видели а название. Да, вот, вы знаете, забыл. Живой. Вы знаете, для памяти витаминки нужно принимать. Они помогают. Ну, у вас есть деньги, вы же понимаете, вы много денег вот на этих всех таких вещах, провокационно зарабатываете. Угу. У вас есть деньги на витаминки. А у меня, может быть. Ну Это да. Состояние. Ну зарплата у сотрудников маленькая, согласен.

Товарищ полицейский, а вы не курящий. Так я ж не полицейский, это а? вот товарищи а, полицейские. А кто, понимает, кто курящий, да, есть? Не ребята. Судя по всему, Мне все равно полицейский, не полицейский. Я думаю, что есть. Да думаю, что есть. Не признаюсь. Да. Да. да, я же вам да. говорю, вы такие партизаны. Это же не цирк, а, цир, а суд. Согласен. Ладно. Самое интересное, что на этот цирк очень интересно смотреть, а не в нем участвовать. Ну, ты вообще, ты, мани, не Естественно. У нас же таких должностей, как у вас, нет. нет. нет это, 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 да. И выслуги у нас поменьше. Я вам советую приобрести Конституцию Украины. Очень хорошая книжка, если вы не знаете. Вот вы говорили смотрели хороший для меня, Вы для меня место. А. Ну вы мне просто говорили Все, полчаса место. пустому месту, а теперь их не хотите. Нет, ну, вы просто не вы поняли, просто бессмысленно с вами общаться. Почему? Ну, мне очень интересно с вами общаться. Который... Мне рассказали интересный фильм. Я бы такой еще услышал еще. Какая интересная Я, книга. Я во-первых, рассказывал не вам, а своим коллегам, вернее, своим ну, коллегам да, по работе, своим друзьям. Я рассказывал им. а ну, Вы просто стоите, вмешиваетесь, знаете, в нашу личную жизнь. Как бы Мы стоим, общаемся, а никого не трогаем. Вы вмешиваетесь, подслушиваете. знаете, ну как бы это так невзко, низко, это недостойно мужчины мне просто вас искренне не уважаю и презираю, поэтому мне ну, не о чем с вами называть. Я ж не вмешиваюсь в ваши беседы с вашими там, друзьями, ну, а вы, вы вмешиваетесь. Да, да, да. это, это мерзко, это не по-мужски Поэтому мне ну, о вами не а о чем, вы для меня пустое место. Не обижайтесь на меня, больше так Нет, не буду. я не обижаюсь, я вам говорю просто, ну, как бы вот, лезете ко мне со всеми беседами. Я вам говорю, не буду меня не мужчина. Поэтому я с вами не хочу общаться. Ну, я, я услышал. Я -то с мужчинами, с равными силами. А, а женщина вы как, воспринимаете или нет? Да, я жена, у меня есть колесо. Я ну. очень люблю свою жену. Может, вот. Я искренне вам завидую. Ну, видите, вы завидуете. Я никому не завидую. Вы завидуете человек, это плохо. Завистливые люди, они, знаете, они как бы в них эта зависть, она скапливается, отсюда нервные заболевания, они это как бы не есть хорошо. То есть вы не воспитаны, завистливы. Ну, это именно узнаете, как бы, чистый общественный. Вот, я вот понимаю, общественные организации, которые делают вот, Ну так как с вами бороться. Правильно делают. Ему. Вот. Вот голос, собственно говоря, мнение посетителя Ему. суда. Я с вами полностью согласен что по-другому бороться с такими людьми невозможно. Они боятся, да, конечно. Естественно.